здравия всем слушателям, подписчикам моего канала. С вами Виктор Максименков. И в этом видео я предлагаю изучить книгу «Разыскание о начале Руси» Дмитрия Ивановича Иловайского. Это русский историк, публицист, автор пятитомной истории России, также редактор и издатель газеты «Кремль». Зачем нам это нужно? Потому что в современном мире его труды забыты, а он известен как сторонник антинорманизма. Тот, который эту нормандскую теорию полностью разрушил, из-за чего его труды в нашем мире и забыты. А что же вместо нормандской теории он предоставил? Он предоставил работы, из-за чего его считают представителем славянской школы. Он стремился доказать и показывал и доказывал в своих работах глубокую древность и исконно высокую цивилизованность славян и русских. При этом один из первых сформулировал идею, что революционное движение в России, мягко говоря, руководится из-за границы и продвигается определенными товарищами. Вот почему его работы забыты. Я же предлагаю вспомнить, прочитать, потому что там просто разрыв шаблона. Все, что вы знаете сегодня как истина в последней инстанции, им опровергнута та же нормандская теория. Ну и показано, например, когда было изначальное крещение Руси, одно из многих. Поэтому книга огромная, мы изучим только ее первую треть. Если понравится, продолжим. Зачем нам это нужно? Потому что народ, не знающий своего прошлого, не имеет будущего. Об этом Ломоносов говорил, и его работы здесь тоже используются. Потому что если вспомнить эту легенду, а за этой легендой фактически ничего нет, как мы увидим дальше, то начинается она с того, что нужно идти к варягам, к Руси. Ибо они сами, эти варяги, себя называют Русью. То есть дальше я не буду читать всю эту легенду, вы ее прекрасно знаете, можете официальную версию изучить. Но эти варяги и есть Русь. То есть они не являются какими-то норманами, не являются какими-то скандинавами. И это указано прямо в легенде. Но нормандские теоретики этого не видят в упор. А почему они не видят? А давайте посмотрим, кто эту теорию изобрел и продвигал. Байер, Струбе, Миллер, Тунман, Стриттер, Шлёцер. То есть, а кто же им противостоял? Ломоносов, Татищев, Венелин, Кочиновский, Морошкин, Савельев и многие-многие другие. То есть, почему же немцы выбрали теорию, которая ближе всего к ним? Ну, потому что она просто ближе к ним. И русские люди никогда ее не воспринимали как истину в последней инстанции, а просто требовали доказательств. Эти теоретики давали эти доказательства. Это 9 пунктов, которые должны доказать, что нормандская теория истина. Автор же в своей книге рассматривает все эти 9 пунктов и показывает, что эти пункты наоборот доказывают, что нормандская теория ничего под собой, никакой основы не имеет. Что наоборот, все эти летописи, названия, они опровергают нормандскую теорию полностью. Напоминаю, что варяги — это те, кто просто живут по берегам соленых водоемов, в первую очередь морей. Они выпаривают соль и, соответственно, этой солью и торгуют, потому что соль в те времена на вес золота. Плюс, опять же, они обрабатывают водоросли и в питательных целях, и добывают из них как раз краску, потому что, наука не знает, кто такие варяги. Это вот как раз те, кто работают на берегах водоемов. Кстати, Агар — это царь скифов, а Рага по-санскрите — это окраска, краснота, окраска. То есть ничего удивительного, что они производили дорогие товары на берегах этих соленых водоемов и торговали ими вглубь континента, где соли в тот момент, действительно не было. В том числе и другими питательными веществами, водорослями сушеными, красителями, рыбой. Напомню, тот же Ломоносов прибыл в столицу тоже с рыбным обозом. Тоже варяг Руси. Вот и весь секрет. Но давайте почитаем, на что же обращает внимание автор. Автор обращает внимание, что по словам летописей или легенд, в 862 году Рюрик с братьями был призван в новгородскую землю. Но в тот же год Аскольд и Дир уходят от него на юг и захватывают Киев. А через год или через 2 они уже нападают на Константинополь в количестве 200 лодок, на которых помещается 10 тысяч войска.
А между тем Аскольд и Дир не могли же забрать все войско у Рюрика. То есть с Рюриком оставалась главная ее масса. То есть откуда такая масса воинов? Это, извините меня, 862 год, а не 1862. Плюс, что огромное количество дружин занимало Новгород, Белое озеро, Изборск, Ростов, Полоцк, Муром и другие города. То есть откуда десятки тысяч воинов, чтобы все это контролировать? То есть это могла быть просто сама Русь, а не какие-то пришлые народы, потому что ну просто нет такого количества народа. Тем более, чтобы из них формировать такие войска. То есть это были местные жители фактически. Плюс эти местные жители прослались походом не только на Константинополь, где Новгород, а где Константинополь, но они зачем туда ходили? Потому что в Малой Азии были многочисленные славянские поселения, которые не всегда были покорны Византии. И при этом они постоянно с Византией конфликтовали, потому что Византия хотела их покорить. Поэтому и флот опустошал берега Боспора русов именно для того, чтобы отомстить за подобные их деяния. Поэтому те же походы, которые мы знаем, Византийская империя с большим трудом отбивала, ну и заключала с русами мирные договора. Так это то, что вы знаете, но... А куда же девать походы русов на Каспийское море, известные в 913 году, 944 году, о которых упоминают арабы. И там походы предпринимаются десятками тысяч воинов. Обратите внимание, в тех местах, договорах Олега и Игоря, где говорится о светлых русских князьях, состоявших под рукой киевского князя, приводятся многие имена этих удельных князей, и среди них нет скандинавов. Также обращается внимание, что главная статья этих договоров, она указывает на то, что эти договора уже много лет действуют. То есть это торговые отношения, посольские отношения, за многие годы сформировавшиеся до так называемого призвания князей. И договоры ведутся исключительно от имени Руси, как народа сильного, давно оседлого, который занимает огромные пространства. То есть эта Русь выделяет из себя огромное количество торговых людей, которые предпринимают далекие плавания, проживают в чужих странах. Этих русских купцов, воинов, например, торговавших с Константинополя, было такое огромное количество, что их предупреждали, что входить в город не больше, чем 50 человек и без оружия. В тех же договорах упоминается о русах, которые состоят в наемниках в войске византийского императора. То есть о русских наемниках говорят византийские источники. Параллельно с этими договорами мы можем поставить относящиеся к ним и арабские известия о русских торговых караванах на Волгу, то есть в Хазарию, в город Итиль, столицу хазарского каганата, и встречаем целую колонию русских купцов у хазарского царя. Также есть наемное войско из русов. Ну откуда такая толпа народа-то? То есть это местные жители, вот и весь секрет. Не было никакого там прихода князей там, со 100-тысячным войском, которое все распространилось по Руси. И заметьте, где Новгород, а где, извините меня, Каспий, а где Константинополь. И опять же, мы охватываем эти три основные торговые пути. Это Дунай, Рейн, вот это настоящий путь из Варяг в Греки. Это как раз Днепр, и это как раз Дон с выходом на Волгу. И Волжский торговый путь с выходом на Новгород. То есть это доказывает то, что русское государство уже существовало. И оно было очень развитым и большим. Причем, что мы имеем и предыдущие легенды про трех братьев. Но почему-то историкам они как бы не нравятся. Почему вы их не используете? Вот, например, в историческо-топографических известиях о древности России Засецкого 1777 года есть моменты про другие легенды. Что славяне же, управляемые были своими князьями. Кий, Щек и Харив. Опять три брата. Старший Кий в 430 году построил на реке Днепр-град по своему имени Киев. Его и назвал и владычествовал. При реке Дунай построили град Киевец. По кончине всех князей, наследники их долгое время княжили в своих землях, и владение их продолжалось до 882 года, когда последние князи Аскольд и Дир были от Олега убиты.
То есть, я извиняюсь, ну а почему историки, ну, эти легенды не применяют? Это же те же самые легенды. И легенды описывают, между прочим, очень правильные вещи, что как бы Киевов было много, Киев это вообще укрепленное поселение, Киев был и на Ладоге, между прочим. И идет речь о контроле основных торговых путей и борьбу за их контроль. Причем между одними и теми же людьми. И заметьте, здесь славяне 5 века, а наука разрешает им появляться максимум в 6. То есть все противоречит официальной версии, и таких фактов огромное количество. Причем эту легенду, например, они не используют, а предыдущую про Рюрика, она им нравится. Но здесь как бы автор показывает, что Русь давно сформировалась. Это не была какая-то там дружина или пришлый народ, который призвали в новгородскую землю. Это был целый сильный народ, который отличался предприимчивостью, суровым и властным характером. Ну, на его свирепость сильно жалуются византийские известия. То есть никто ниоткуда не приходил, они там давно жили. Скандинавским народам было просто не под силу в 9 веке основать такое огромное государство, как русское. На Востоке им было достаточно дела с балтийскими славянами. Те же самые договоры с греками, известия византийцев, они тоже опровергают нормандскую теорию. Потому что они приводятся норманистами как доказывающие, а если их нормально рассмотреть, то показывают, что он полностью опровергает. То есть, если Олег был норманом, пришедшим в Россию с Рюриком, и дружина его состояла из норманов, то как же по свидетельству договора они клянутся славянскими божествами Перуном и Волосом? То есть Перун это тот же самый Зевс. А Волос это Велес, вещий лес или магнитосфера нашей Земли. Ну, у скандинавов-то они называются Одином и Тором. Так почему же норманы, скандинавы, клянутся славянскими названиями? Кто заставил их быстро сменить веру, название богов, язык и перейти на славянский пантеон? Да никто, потому что они были славянами. То почему же, кто их так принудил? Да никто, это обычные славяне, то есть нет тут никаких скандинавских оттенков. Напоминаю, что тот же Геродот напоминал нам, что все скифы произошли от Зевса. И нимфы дочери Борисфена Днепра, ну это как раз прародительница скифов. Дана, она же река Дон, то есть Дон это в принципе вода, река, а Зевс это как раз тот, кто владеет как бы молниями. То есть когда славяне клянутся Перуном, это то же самое, что Зевс, потому что свет молнии, вот что такое Зевс. И Перун это тоже тот, кто отвечает за молнии. То есть можно сказать, что названия разные, а смысл-то совершенно один. То есть те же скифы произошли от Зевса. Ну, как и славяне. Ничего удивительного в этом нет. Потому что это родственные народы. Это только чужеродные элементы, их разделяли. Тоже договоры Олега и Игоря убеждают нас в том, что Русь существовала на Днепре, в Черном море задолго до второй половины 9 века, так называемой эпохи призвания князей. Договоры показывают на постоянные торговые сношения с соседями, и которые как бы соответствовали обстоятельствам, они как бы перезаключались. То есть это не просто там договора, которые во времена Рюрика заключили, а они существовали раньше, постоянно упоминается, что как бы это перезаключение, это перезаключение. То же самое мы можем найти подтверждение в речах византийского митрополита Фотия, произнесенными по поводу нападения Руси на Константинополь в 865 году. Эти варвары справедливо рассвирепели за умерщвление их соплеменников и благословно требовали и ожидали кары, равной злодеянию. Да, совершенно верно. Русы не были никакими там варварами и зверями. Они мстили за то, что убили их послов, их купцов. Вот отсюда и походы на так называемый Боспор. То есть за подлости Византии они мстили им тоже войной. Вот и весь секрет. Арабский писатель говорит, что византийский император и царь Хазарий взимали десятину с русских купцов. То есть это свидетельствует существование древних торговых отношений Руси с припонтийскими и прикаспийскими странами. Так как Хордакбег писал в эпоху Рюрика и Аскольда. А по скандинавской системе Русь в это время только появилась в России, и то в районе Новгорода. Как же она успела организовать торговые сношения с греками и хазарами,
только когда она только из Скандинавии-то вышла. Да вот так. Просто если посмотреть на основные торговые пути, тогда отпадут все вопросы. То есть у нас есть, вот зелеными стрелочками я выделил настоящий путь из Варяг в Греки. Это по Дунаю и Рейну. В Северное море попасть, а дальше там плывите куда хотите. Это как раз основной торговый путь по Днепру. Ну там были пороги, их было трудно преодолевать и приходилось все перегружать. И это путь по Волге. То есть Волга это тот торговый путь, который соединяет как бы Каспийское море и Балтийское. Соответственно, Новгород был одним из торговых центров тогдашних. Поэтому нет ничего удивительного, что все события как раз крутятся вокруг контроля торговых путей. Вот эти синенькие стрелочки, опять же, я показываю, что нужно контролировать и соединение Волги и Дона, чтобы потом выйти как раз в Азовское море и потом попасть в Черное море. Для этого тоже нужно контролировать проливы. А мы там и находим так называемую Древнюю Русь, про которую как бы нам летописцы скандинавы забыли указать. Опять же, все эти стрелочки, то есть это контроль основных торговых точек, через которые идет как раз и взимание налогов, которые идут как раз и на дружину. Вот и весь секрет. Патриарх Фотий, кроме своих бесед, оставил нам еще свидетельство о русах именно в своем окружении в послании 866 года, где он говорит об обращении в христианство болгар и русов. Да, вы не ослышались. Так называемое посвящение в христианство, обращение в христианство, одно из упоминается в 866 году. Да. Вот что он пишет. Не только он и народ, болгари, переменили древняя нечисть веру в Христа, но и народ, часто многим упоминаемый и прославляемый, превосходящий все другие народы своей жестокостью и кровожадностью, я говорю о русах, которые, покорив окрестные народы, возгордились, а возымели о себе высокое мнение, подняли оружие на римскую державу. Теперь они сами переменили нечестивое языческое суеверие на чистую, непорочную христианскую веру и ведут себя почтительно и дружески в отношении нас. Когда так незадолго перед тем беспокоили нас своими разбоями и учинили великое злодеяние. Из приведенных слов вытекает, что Фотий достаточно прекрасно знал русов, что именно в его времена они уже господствовали над соседними народами и сочли себя настолько сильными, чтобы напасть на сам Константинополь, чем заставили о себе говорить многих. Но здесь же совершенно другая дата так называемого крещения Руси. И об этом историкам известно прекрасно, но почему-то в современном мире она выпала. Про нее почему-то резко все забыли. Известия о русах у Фотия, Никиты и Константина Багрянародного находятся в полном согласовании между собой, ни в чем друг другу не противоречат. Тоже можно сказать об одном из ближайших после Константина историков, о Льве Дьяконе. Он описывает войну Святослава с греками и сообщает многие подробности о русах. Они не делают никакого намека на то, что Русь пришлый какой-то народ. Святослав был внуком Рюрика, и память о пришествии русов из Скандинавии или из какой-то другой страны должна была как бы сохраниться. Сам Святослав, по мнению норманистов, был тип нормана, а дружина его состояла преимущественно из норманов. Между тем, Лев Дьякон приурочивает тавроскифов, русов, преимущественно к берегам Черного и Азовского морей. То есть тех, кого норманисты записывают норманы, это обычные русы, причем они ближе как бы Черному и Азовскому морю, но никак не Скандинавии. Византийские историки не смешивают Русь с так называемыми варягами, норманами, а говорят о них отдельно. Во-вторых, о Руси они упоминаются гораздо прежде, нежели о варягах. В-третьих, что касается до наемных иноземцев на византийской службе, то варяги составляли отряды сухопутные, а русы преимущественно служили во флоте. То есть русы и варяги это совершенно как бы норманы, эти разные народы, у них разная специализация. Напоминаю, древние торговые пути это реки.
И да, официальное крещение Руси 988 год. Хотя мы видели, что как бы подобных крещений, мягко говоря, было до этого несколько. То есть 9 век это одно из крещений. Мы это рассмотрим в других видео. Хотя официально вам рассказывают про 988 год. Как мы видим, это, мягко говоря, не соответствует исторической действительности. Норманисты многое убедительно доказали, что варанги, византийские были норманы, и означали то же самое, что у нас варяги. Относительно отечества варангов византийские известия указывают иногда на Германию, иногда на дальний остров, находящийся на океане под названием Тули, или причисляют их к англичанам. Под островом Тули у византийцев, разумеется, вообще крайний северный остров. Так что, несмотря на все обстоятельства, можно понимать это британские, исландские острова, полуостров Скандинавия, ну и многие другие я бы добавил. Византийцы ясно различают Русь и варягов. Русь для них народ северный или даже надсеверный, то есть кто? Гиперборейцы. Обыкновенно византийцы зачисляют Русь с киевским народом, совершенно верно. Те же русы это те же самые скифы, ничего не изменилось на самом деле. Там, где жили скифы, там, о чудо, живут и русы. Вот такие вот чудеса в истории. А у историков скифы куда-то пропали. Ну, это мы рассмотрим в других видео, почему они у историков пропали. Обрезай и властвуй, вот и весь секрет. Уже во второй половине 9-го, первой половине 10 века арабы знали Русь как многочисленный, сильный народ, имевший соседей булгар, хазар, печенегов, торговавший на Волге и в Византии. Нигде нет и малейшего намека на то, что Русь они считали не туземным, а каким-то пришлым народом, который появился совсем недавно. Например, в первой половине X века были предприняты Русью многие походы, где участвовали десятки тысяч воинов. Ну, как бы они там собрались, и, мягко говоря, до Новгорода им очень далеко. Арабы знали о племенном сходстве Руси и славян. Так, Ибн Хордадбег в IX веке говорит о русских купцах, прибавляет: они же суть племя из славян. Ну, как бы секрет Полишинеля. Это и так известно и понятно. Это только современным историкам это неизвестно. Эти купцы у него ходят в хазарскую столицу по реке Славян, то есть по Волге, то есть основному торговому пути, который обеспечивает попадание в Каспийское море, но и в Азовское. Вот и весь секрет. Вообще в известиях арабов славяне и Русь являются неразлучны. В Итиле они занимают одну же и ту часть города, где сжигают своих покойников, то есть обычный обряд крода. Масуди в первой половине X века знает одного из славянских царей, Дира, который владеет многими странами и обширными городами. Да как же они успели все настроить? То есть это уже было. То есть русы, скифы это как раз жители городских поселений и мореходы. Ну и воины. Я здесь вам привожу карту как бы этого острова Тули легендарного. Карта 16 века, карта Марина. Вот он, этот остров Тули. Но как бы его не находят в современном мире. Он на старых картах был. Скорее всего погиб в результате этих катастроф в древности. Но в том числе Тули описывается как бы северная какая-то далекая территория. То есть, вполне вероятно, что речь идет про Дарию, северный континент изначально. Ну, продолжим. Масуди, как и прочие арабские писатели, приурачивают Русь преимущественно к берегам Черного и Азовского морей. Они говорят, что море Нитас есть русское море, и что никто, кроме русов, по нему не плавает. Ну, скорее всего, имеется в виду Азовское море. И что они образуют великий народ, не подчиняющимся ни царю, ни закону. Что они разделены на многие народы и прочее. Ну, племена, как бы народ один, племена разные, а смысл одинаковый. Арабские известия о русах на берегах Черного и Азовского морей и на Волге вполне подтверждают мнение некоторых ученых о существовании, кроме Днепровской Руси, еще Руси Черноморской. Существование Азовской Черноморской Руси действительно объясняет нам многое доселе непонятное, как то византийских тавроскифов, которые по нашему разумению тыроскифы, или то же самое, что по-славянски тиверцы,
или тиревцы. Происхождение русского Тму-Тараканского княжества и ту роль, которую играл Корсунь в начальной русской истории и особенно в истории христианства. Между тем Аль-Катиб, между прочим, в 844 году язычники, именуемые Русь, ворвались в Севилью, разграбили ее и опустошили. Но это та Севилья в Испании, которая. То есть существование русских дружин, оно немножко шире, чем вы можете себе представить. То есть тот же епископ Кремонский Лутриан был 2 раза послом в Константинополе. И во второй половине X века он упоминает о русах 2 раза. Он говорит, на севере от Константинополя живут угры, печенеги, хазары, русы, которых мы называем норманами, и булгары ближайшие соседи. То есть все товарищи Константинополя, всех, кто жил их севернее, просто называли норманами, потому что норд, это север. Вот и весь секрет. В другом месте они вспоминают рассказ своего вотчима о нападении Игоревой Руси на Константинополь и прибавляет. Это есть северный народ, который греки по наружному качеству называют русами, а мы их по положению их страны норманами. Здесь же речь не про какую Скандинавию, это просто про северное расположение относительно южных стран. И все. А опять же, напоминайте основные торговые пути, которые контролировала Русь. Почему мы видим такой разброс? То есть это Волга, Каспий и Волга как попадание в Балтийское море. Это основной путь через Днепр и основной путь через Дунай и Рейн. Вот это и есть масштабы Руси. И все войны, которые происходили за контроль над этими территориями. Почему тоже Азовское море, а фактически, может, и Черное, называлось когда-то Русским морем. Потому что его контролировала Русь. Вот и весь секрет. Помните, повторение мать учения, но информация с первого раза никогда не усваивается. Смотрите видео столько раз, сколько нужно. Все ссылки на использованные материалы в описании под видео. Кнопочку еще нажмите, все откроется. Либо смотрите в конечных заставках к видео. Не превращайтесь в 4-ю обезьяну нашего времени, которая просто уткнулась в гаджет, ничего не видит и ничего не слышит. Напишите свой комментарий, поставьте лайк, подпишитесь на канал, поделитесь видео в социальных сетях, для того, чтобы здравомыслия стало больше, новые исследователи подключились к этому направлению, больше информации на канале и в конечных заставках к видео. Также переходите на мой сайт, ссылка есть в первом закрепленном комментарии под каждым видео. Там размещены мои статьи, в том числе и запрещенные на других платформах. Плюс там же существует и магазин. Магазин существует для тех, кто хочет и может поддержать мою деятельность, для того, чтобы я ее и продолжал. Я же смогу вам содействовать в том, чтобы вы узнали свое предназначение по дате рождения, либо освоили силу живой воды, проводили измерения, которые помогут понимать, что вы едите, что пьете. Плюс получили лучшие натуральные витамины, именно Иван-чай. Плюс, опять же, сила живой воды – это водород и озон. Именно эти 2 структуры воды помогают нам сохранить здоровье и вылечиться от любых болезней, потому что они универсальны, подходят как одному человеку, как и всем членам семьи. И один раз купленные не требуют других расходников. Плюс, например, детектор электромагнитного излучения. Мы все живем в городах, а там огромное количество электромагнитных полей, и имея эти простые измерительные приборы, вы сможете не попадать под их влияние, а значит будете меньше болеть и дольше просто проживете без лекарств.